Валерія Трубіна, українська художниця, працювала разом з митцями відомої київської групи Паризька Комуна, роботи яких традиційно порівнюють зі світовою постмодерністською течією італійським трансавангардом. Роботи Валерії прикрашають Третьяковську галерею, що в Москві, Національний музей російського мистецтва та Український національний художній музей, а також приватні колекції в США, Великобританії, Швеції. Живе і працює українська художниця на заході США у штаті Каліфорнія. Очень хотелось бы поговорить о, о истоках современного искусства. Почему сегодня искусство зачастую очень инфантильно? Оно не борется за выживание, оно не старается находить что-то новое, доказывать что-то. Должен ли доказывать художника искусства вообще в целом? Вот это не совсем его функция доказывать. Его функция, в общем-то, отражать и искать новое. Mm -hmm. Ну, если ему приходится, конечно, доказывать, то он обязан это делать, это безусловно. С другой стороны, современный искусство очень сложная вещь. Дело в том, что ну, такой фактор, как коммерциализация, нельзя его отбросить просто так. А художник тоже человек, ему тоже нужно кушать и жить. Поэтому ему приходится этим заниматься. То есть это его хлеб. Иногда приходится уходить в тираж. То есть, как только начинается тираж, заканчивается творчество. Творчество это чистый эксперимент. Если вы поставите ученого в такие же точные условия, он просто начнет производить нейтронные бомбы или там массовое оружие, или то, то, только то, что продается. Поэтому художник, он стоит на такой очень, он идет по лезвию бритвы. Он либо все время голоден, но ищет что-то новое и оригинальное. И сейчас в мире очень много так называемого ужасного искусства. Ugly. Чем хуже, тем лучше. И концептуализм полностью вообще дискредитировал современное искусство. Это не важно, как исполнена работа, а важно хороша идея. Если говорить о вашем искусстве, оно всегда является экспериментом или все-таки тоже иногда подчиняется коммерциализации? Истинное творчество всегда эксперимент. Мне всегда становится скучно, как только меня просят, о, напишите такую же работу или сделайте такую же вот как-то. Понимаете, очень важна энергия, которую ты вкладываешь в работу. То есть энергия, она всегда свежа. Красота – это всегда это жизнь. Что не хватает украинским художникам, украинскому современному искусству? Его все обвиняют во вторичности, неинтересности а, закостенелости сейчас, сегодня. Что делать? художнику не хватает денег, в первую очередь, не хватает возможности себя реализовать, не хватает, ну, на самом деле, очень многого не хватает. Он ограничен в своих, скажем так, начиная от материалов, заканчивая до возможности воплощения. А разве это играет роль на то, что здесь у художника? Играет, роль, конечно, да. Если бы у меня было, например, больше денег, я бы экспериментировала гораздо шире. А вот с точки зрения такого интернационального взгляда, кого из современных художников мы могли бы выделить как новаторов сегодня? Ну, новаторов много. Я даже не могу. Ну, одного или двух и назвать. Может... Мне всегда нравился бойс. То есть он действительно, он ученый. Он смотрит на идею в первую очередь. Для меня основоположниками все равно остаются представители Ренессанса и представители, скажем так, немецкой школы. Каспар Давид Фридрих, Леонардо, Рафаэль, Микеланджело, Боттичелли. То есть, когда я первый раз увидела Боттичелли, это произвело на меня ну, настолько неизгладимое впечатление, что я поняла, что современное искусство по сравнению с этим просто деградирует. Что же делать с этой деградацией? Есть ли у нас а, возможность перерождения, как вы считаете? Конечно, есть. Конечно, есть. Ну, смотреть вглубь, перестать заниматься тиражированием, заниматься действительным искусством. То есть э, быть честным перед самим собой. В современных вот, молодых художников есть последователи а, Парижской коммуны, допустим, вот тех идеологов, а, художников уже ушедшей эпохи? Они. Они живут в очень сложное время. Им, перед ними стоят очень непростые задачи. Они как бы идут по стопам, но их время гораздо сложнее, у них нет ориентира. Нет системы. Да, нет системы, они. Плюс заангажированность современного общества масс-культуры невоображаемо больше информационный поток. Я думаю, их не задача сейчас сейчас ассимилировать и искать ту, если не национальную, то территориальную э, возможность выразиться.